أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня я начну цикл воспоминаний о Хазрате Абу Бакре, да будет доволен им Аллах. Его звали Абдуллах, его отца звали Усман ибн Амир. У Абу Бакра были куньи Атик и Сиддик. Повествуется, что он родился в 573 году по Григорианскому календарю, спустя 2 года и 6 месяцев после года слона. Он происходил из племени Бану Тайм ибн Мурра, которое было одним из племен курайшитов. Во времена невежества его звали Абдуль-Каба. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал ему имя Абдуллах. У его отца Усмана ибн Амира была кунья Абу Кухафа. Его мать звали Сальма бин Сахи ибн Амир. У нее была кунья Умуль-Хайр. Согласно другой версии, ее звали Лейла бинт Сахар. Общим предком Хазрата Абу Бакра и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в 7 поколении был Мурра. Родословие матери Абу Бакра по линии ее отца и ее матери в 6 поколении пересекается с родословием посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Дяди отца Хазрата Абу Бакра. Родители Хазрата Абу Бакра были живы и после смерти Хазрата Абу Бакра. Они оба тоже были в числе наследников своего сына. После смерти Хазрата Абу Бакра его мать умерла раньше его отца. Его отец умер в 14 году по хиджре на 97 году своей жизни. Оба родителя Хазрата Абу Бакра обрели честь принять ислам. В это время он уже лишился своего зрения. После победы над Меккой, когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вошел в Масджид Аль-Харам, священную мечеть, Хазрат Абу Бакр привел к нему своего отца. Увидев их, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «О Абу Бакр, лучше бы ты оставил этого человека преклонного возраста дома, а я сам пришел бы к нему».
На это Хазрат Абу Бакр ответил: «О посланник Аллаха, было более достойно, чтобы он пришел к вам, а не вы к нему». Хазрат Абу Бакр усадил своего отца перед посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да и сказал: «Примите ислам и пребудьте в безопасности». Таким образом, Абу Кухафа принял ислам. Хазрат Джабир бин Абдуллах повествует: мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В это время его волосы и борода были белыми, как сагама. Сагама — это цветок белого цвета, который растет в горах. Одним словом, его волосы и борода были абсолютно белыми. Увидев его, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Покрасьте его чем-нибудь, но не в черный цвет». Хузур поясняет: это не означает, что черный цвет содержит в себе какое-то зло. Напротив, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, думал, что в таком преклонном возрасте черный цвет ему не подойдет, и поэтому он сказал покрасить его в какой-то другой цвет. Мать Хазрата Абу Бакра была одной из первых, принявших ислам. В книге Сиратуль Халабия написано, что когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, находился в Даруль Аркам, для того, чтобы мусульмане могли там втайне совершать богослужения, количество мусульман в то время составляло 38 человек. В это время Хазрат Абу Бакр попросил посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пойти в Масджид Аль-Харам, заповедную мечеть, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ему: «Нас пока мало». Однако Хазрат Абу Бакр продолжал настаивать на своем, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вместе со своими сподвижниками вошел в Масджид Аль-Харам. И там Хазрат Абу Бакр в присутствии посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выступил перед людьми и призвал их к Аллаху и его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И таким образом он был первым, кто после посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, призвал людей к Аллаху. В ответ на это многобожники стали бить Абу Бакра и других мусульман, и они очень сильно избили их. Они затоптали Хазрата Абу Бакра ногами. Утба ибн Рабия бил его Абу Бакра, что оно настолько распухло, что не было видно даже его носа. И затем пришли люди из племени Бану Тайма, и они защитили его от многобожников. Они унесли его домой на накидке и были уверены, что он умрет. Хузур поясняет, то есть его избили до полусмерти. После этого они, то есть люди из племени Бану Тайма, вернулись в священную Каабу и сказали, что если Абу Бакр умрет, то они обязательно убьют Утбу, который больше всех избивал. Те люди из племени Бану Таима пытались поговорить с ним, но он не отвечал им, потому что был без сознания. И он начал говорить только вечером. И самые его первые его слова были: «Как дела у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним?» Но они не ответили ему, и он многократно повторял свой вопрос, и тогда его мать сказала: «Клянусь Богом, они ничего не знают о твоем друге».
Тогда Хазрат Абу Бакр сказал своей матери пойти к сестре Хазрата Умара Умми Джамиль бинт Хаттаб. Умми Джамиль бинт Хаттаб стала мусульманкой, но она скрывала свое принятие ислама. Он сказал своей матери пойти к ней и спросить у нее о посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Мать Хазрата Абу Бакра пришла к Умми Джамиль и сказала ей: Абу Бакр спрашивает о Мухаммаде ибн Абдуллахе, но она сказала, что не знает ни Мухаммада, ни Абу Бакра. Затем Умми Джамиль сказала: «Если хочешь, я пойду к нему с тобой?» Она ответила: «Хорошо». И они пришли к Хазрату Абу Бакру. Увидев, что Хазрат Абу Бакр был очень сильно избит, она закричала: «Нечестивыми являются те, кто так поступил с тобой, и Всевышний Аллах отомстит им за это». Хазрат Абу Бакр спросил у нее: «Как дела у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним?» Умми Джамиль сказала: «Твоя мать стоит рядом». На это Хазрат Абу Бакр сказал: «Она не раскроет твоей тайны». И тогда Умми Джамиль сказала, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, жив и невредим. После этого Хазрат Абу Бакр спросил: «Где он сейчас?» Она сказала: «В Даруль-Аркам». Услышав это, Хазрат Абу Бакр сказал: «Клянусь Богом, я не буду есть и пить, пока не пойду к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и не увижу его». Его мать рассказала: «Мы удерживали Абу Бакра некоторое время до тех пор, пока люди не перестали ходить по улицам. А когда стало тихо, опираясь на меня, он вышел из дома, и мы пришли к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда мы пришли к нему, Абу Бакра охватила дрожь. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидев его состояние, склонился к нему, чтобы поцеловать его. И другие мусульмане тоже склонились к нему. Затем Хазрат Абу Бакр сказал: «О посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, да станут мои родители жертвой за тебя. Я не ощущаю никакой боли от их побоев, кроме как боли лица. Это моя мать, и она очень хорошо заботится о своем сыне, и вполне возможно, что благодаря вам Всевышний Аллах спасет ее от огня». То есть она уверует. Тогда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, помолился за его мать и призвал ее к исламу, и она приняла ислам. Таким образом, мать Хазрата Абу Бакра приняла ислам в начальный период ислама. Повествование о рождении Абу Бакра. Согласно достоверной книге о жизни сподвижников, Хазрат Абу Бакр Сиддик родился спустя 2 года и 6 месяцев после года слона. А согласно истории Ат-Табари и Табакатуль-Кубра, он родился спустя 3 года после года слона. Прозвище Абу Бакра. Он был известен под 2 прозвищам — Атик и Сиддик. По какой причине он получил прозвище Атик? Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: однажды Хазрат Абу Бакр пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Обращаясь к нему, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Ты освобожден Богом от огня». И с этого дня он получил прозвище Атик. Некоторые историки написали, что Атик было не прозвище Абу Бакра, а его имя, но это неверно. В связи с этим Аллама Джалалуддин ас-Суюти, ссылаясь на имама Ан-Набави, в своей книге Тарихуль Хулафа «История халифов» написал: Хазрата Абу Бакра звали Абдуллах, и это наиболее известное и правильное его имя.
Также говорят, что его звали Атик, но это неправильно. Правильным является то, с чем согласны большинство ученых. Атик — это его прозвище. Относительно его прозвища Атик в Сира ибн Хишама написано, что он получил прозвище Атик из-за красоты своего лица и из-за своей доброты и изящества. В толковании Ксира ибн Хишама написали о следующих причинах получения им прозвища Атик. Слово «Атик» означает «обладающий хорошими качествами» и «спасенный от недостатков и проклятия». Там же написано, что у его матери до него все дети умирали, и тогда она дала обет, что если у нее родится ребенок, она назовет его Абдуль-Кааба, и она посвятит его служению Каабе. И он остался живым и вырос, и его стали звать Атик, спасенный от смерти. Есть и другие причины получения им этого прозвища. Некоторые написали, что в его натуре не было того, в чем его могли бы обвинять. Атик также означает «древний», «старый». Хазрата Абу Бакра назвали Атик, потому что он всегда был добродетельным и совершал благие дела. И также его называли Атик из-за его принятия ислама раньше всех. Почему его называли Сиддиком? Аллама Джалалуддин ас-Суюти пишет: что касается его прозвища Сиддик, то он получил его еще во времена невежества из-за своей правдивости, которую он проявлял. И он был назван Сиддик также и потому, что как только посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сообщал ему весть о чем-то, он сразу же подтверждал ее. В связи с этим Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершил ночью путешествие в Байтуль-Мукаддас, ночное путешествие Аль-Исра, когда люди утром услышали об этом, то некоторые из них, которые даже уверовали в него, не подтвердили этого по причине своей слабой веры. И некоторые многобожники прибежали к Абу Бакру и сказали: «Ты знаешь, о чем сказал твой друг? Он притязает на то, что ночью он совершил путешествие в Байтуль-Мукаддас». Хазрат Абу Бакр спросил: «Он точно так сказал?» Они сказали: «Да». И тогда Хазрат Абу Бакр сказал: «Если он так сказал, то поистине он сказал правду». Люди сказали: «Ты подтверждаешь, что он ночью совершил путешествие в Байтуль-Мукаддас и вернулся до наступления зари?» Хузур поясняет: они задали этот вопрос, поскольку Байтуль-Мукаддас находится на расстоянии 1300 километров от Мекки. Хазрат Абу Бакр сказал: «Да, я подтверждаю это и то, во что невозможно поверить. Я подтверждаю получение им утром и вечером вестей с неба, и по причине этого его подтверждения его назвали Сиддик». Освобожденный раб Хазрата Абу Гурайры Абу Вахаб передал, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Ночью, когда я совершал путешествие, обращаясь к Джибрилю, я сказал: поистине мой народ не подтвердит это». Джибриль сказал: «Твои слова подтвердит Абу Бакр, поскольку он является Сиддиком». Об этом написано в Табакат аль-Кубра. Хазрат обетованный реформатор сказал: Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: когда было совершено ночное путешествие Аль-Исра, люди спросили Абу Бакра, знает ли он о том, что говорит его друг. Он спросил, что он говорит. Люди сказали: он говорит, что ночью он совершил путешествие в Байтуль-Мукаддас.
Если бы посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал бы о Мирадже, то неверующие подняли бы еще больший шум. Эти неверующие сказали Абу Бакру, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, ночью был в Байтуль-Мукаддас, и Хазрат Абу Бакр подтвердил слова посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Они сказали ему: «Ты веришь в то, что противоречит разуму?» Хазрат Абу Бакр сказал: «Я верю даже в то, что ему утром и вечером не спосылаются с неба откровения». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Всевышний Аллах лучше всех знает то, какими совершенными качествами обладал Абу Бакр, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, дал титул Сиддик, правдивый». И также святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал: «Превосходство и достоинство Абу Бакра в том, что содержится в глубине его сердца». И если посмотреть внимательно, то трудно найти второго примера той правдивости, которую проявлял Хазрат Абу Бакр. И факт заключается в том, что для человека, который желает достичь совершенных качеств сиддика, правдивого, необходимо приложение всех своих усилий для создания в себе природы и сущности, подобные природе и сущности Абу Бакра. И по мере своих сил он должен как можно больше молиться до тех пор, пока он не наденет на себя покрывало тени природы Абу Бакра и не будет украшен его качествами, потому что без этого невозможно обрести совершенные качества сиддика. Кроме прозвищ Атик и Сиддик, у Хазрата Абу Бакра были и другие прозвища, например, Халифатуль Расулюллах, халиф посланника Аллаха. Повествуется, что однажды некий человек, обращаясь к Хазрату Абу Бакру, сказал: «О Халифатуллах, халиф Аллаха!» И Хазрат Абу Бакр поправил его: не Халифатуллах, халиф Аллаха, а Халифатуль Расулюллах, халиф посланника Аллаха, и я доволен этим. Толкователь Сахих Бухари Аллама Бадруддин Айни написал: историки согласны в том, что у Хазрата Абу Бакра было прозвище Халифатуль Расулюллах, халиф посланника Аллаха. Но этот титул Хазрат Абу Бакр получил после смерти посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, когда он стал халифом. Поэтому мы не можем говорить, что он получил этот титул при жизни посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Этот титул ему дали люди, или он сам назвал себя так. Также у него было прозвище Авахун. Авахун означает сострадательный и мягкосердечный. В книге Табакат аль-Кубра написано: люди назвали его Авахун из-за его мягкости и милосердия. Слова Авахун минибун означают мягкосердечный и склонный к покаянию. В этой же книге написано, что Хазрат Али, стоя на минбаре, сказал: «О люди, внимательно слушайте! Хазрат Абу Бакр был мягкосердечным и склонным к покаянию. Внемлите! Всевышний Аллах одарил Хазрата Умара доброжелательностью, и он стал доброжелательным». Еще одним его прозвищем было Амируш Шакирин, то есть Амир благодарных. В книге Умдатуль Кари написано, что Хазрат Абу Бакр, благодаря своей обильной благодарности, получил прозвище Амируш Шакирин. У него было еще одно прозвище Сани Яснайни. Всевышний Аллах назвал Хазрата Абу Бакра Сани Яснайни вторым из двух. В связи с этим Всевышний Аллах изрекает: «Если вы не поможете ему, пророку, то ведь помог уже ему Аллах, когда те, которые не уверовали, изгнали его. Когда был он вторым из двух, и оба они находились в пещере, и когда сказал он спутнику своему: „Не печалься, воистину Аллах с нами“,
И не спаслал Аллах покой свой на него и поддержал его воинствами, которых вы не видели. Хазрат обетованный Мессия мир ему написал: Аллах посредством Сиддика давал спокойствие своему пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в мрачные времена и в жизни, наполненной бедами. И именно ему было дано особое имя Ас-Сиддик, правдивейший. И приближение к пророку людей и джиннов, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И Аллах наделил его наградой статуса второго из двух и сделал его из числа особых людей. Разве ты знаешь такого человека, который был бы назван вторым из двух и был назван спутником пророка людей и джиннов, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он был бы соучастником в милости, выраженной словами: «Воистину Аллах с нами», и он был назначен одним из тех, кому была оказана помощь. Разве ты знаешь хотя бы одного такого человека, которого бы хвалили в Коране за подобные упомянутые похвальные качества, и с него было бы снято покрывало кучи сомнений относительно скрытых обстоятельств его жизни, и подтвердилась бы истинность того, что он был из числа принятых посредством ясных аятов Корана, а не посредством сомнительных и подозрительных вещей? И клянусь Аллахом, я не вижу подобного этому ясному специальному упоминанию Сиддика, истинность которого подтверждена посредством исследования, в отношении никакого другого человека в писаниях владыки Байтуль-Атик, древнего дома Каабы. И если ты в сомнении относительно того, что я сказал, или ты думаешь, что я отклонился от истины, тогда приведи какой-то пример из этого Корана и покажи нам такое же ясное описание какого-то другого человека из Фуркана Корана, если ты из правдивых. Следующим его прозвищем было Сахибур Расуль, спутник посланника. Хазрат Абу Бакр повествует: обращаясь к одной группе сподвижников, я спросил: «Кто из вас прочтет суру Ат-Тауба?» Один из них сказал: «Я». И тогда он дошел до этого аята и произнес слова: «И когда сказал он спутнику своему: „Не печалься“, Хазрат Абу Бакр заплакал и сказал: «Клянусь Аллахом, этим спутником посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был я». Еще одним прозвищем было Адам Сани, второй Адам. Это прозвище ему дал Хазрат обетованный Мессия мир ему. Он назвал его Адам Сани. В связи с этим в одном из своих писем он написал: Абу Бакр является вторым Адамом ислама, и если бы Хазрат Умар Фарук и Хазрат Усман не были бы истинно заслуживающими доверия в религии, то очень трудно было бы доказать, что хотя бы один аят Священного Корана от Всевышнего Аллаха. В книге Сируль Хелафа Хазрат обетованный Мессия мир ему также написал: «И клянусь Аллахом, воистину он был вторым Адамом для ислама и первым проявлением света наилучшего из всего живого пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Следующее его прозвище — Халилур Расуль, близкий друг посланника. В книгах жизнеописаний сподвижников написали об этом его титуле. Они основывались на одном хадисе, в котором посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если бы я сделал кого-то своим халилем, близким другом, то это был бы Абу Бакр». В книге Сахих Бухари Хазрат Ибн Аббас повествует: во время своей последней болезни посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если бы я сделал кого-то из людей своим халилем, близким другом, то это был бы Абу Бакр. Однако дружба в исламе превыше всего. Закройте все двери мечети, кроме двери Абу Бакра». Наш исследовательский отдел поднял вопрос, и они правильно подняли этот вопрос о том, что в этом хадисе доказывается лишь то, что если бы посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, захотел бы сделать кого-то своим другом, то он сделал бы им Хазрата Абу Бакра, однако он не сделал этого. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте, разъясняя этот хадис, сказал: «Эта фраза посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также нуждается в разъяснении, поскольку он дружил с Хазратом Абу Бакром, да будет доволен им Аллах». Но тогда, что это значит?
Истина состоит в том, что слово «халат» означает ту дружбу, которая проникает в плоть и кровь. Такая любовь может быть только ко Всевышнему Аллаху. По отношению к другим возможно только братство и родственная связь. Халат означает ту любовь, которая проникает внутрь человека. Это подобно тому, как любовь к Юсуфу наполнила Зулейху. Одним словом, фраза посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, означает, что никто не может быть соучастником любви к Аллаху. Однако, если бы я сделал кого-то своим другом в мире, то это был бы Абу Бакр. Всевышний Аллах обладает таким высоким положением, что никто не может достичь его. Что касается мирской дружбы, то посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подружился с Абу Бакром. Но эту его мирскую дружбу нельзя сравнивать с его дружбой с Аллахом. Дружбу пророков с людьми нельзя приравнивать к дружбе пророков с Аллахом. И особенно это невозможно для посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это ни в коем случае невозможно. Если бы это было возможно с мирской точки зрения, то больше всего этого был бы достоин Хазрат Абу Бакр. Кунья Хазрата Абу Бакра. У него была кунья Абу Бакр. Существуют разные версии относительно его куньи. Некоторые считают, что слово «бакр» означает «молодой верблюд». Хазрат Абу Бакр имел опыт, любил и умел ухаживать за верблюдами, и поэтому люди стали называть его Абу Бакр, отец молодого верблюда. Бакр также означает «спешащий», то есть тот, кто начинает что-либо первым. Некоторые считают, что поскольку он принял ислам первым, поэтому он получил эту кунью. Аллама Замахшари написал: он получил кунью Абу Бакр из-за того, что опережал всех в проявлении своих святых качеств. Внешность Абу Бакра. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует, что, сидя в своем паланкине, она увидела одного пешего араба. И, увидев его, она сказала, что она не видела никого более похожего на него, чем Абу Бакр. Ее попросили описать внешность Хазрата Абу Бакра. Она сказала: Хазрат Абу Бакр был светлокожим, стройным, у него были впалые щеки и слегка согнута спина. Ее набедренная повязка была чуть ниже поясницы. У него были глубоко посаженные глаза и высокий лоб. В Сахих Бухари Хазрат Абдулла ибн Умар повествует: посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: в судный день Аллах не посмотрит на того человека, который с гордостью носил свои одеяния, волочащиеся по земле. Хазрат Абу Бакр сказал: мои одеяния слегка припущены, и они волочатся по земле. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: ты делаешь это не из гордости, поэтому это разрешается. Хазрат Абу Бакр красил свои волосы хной и катамом. Катам – это растение, растущее в горах. Оно смешивается с басмой и придает волосам черный оттенок. В книге Ат-Табари написано о его профессии и его высоком статусе среди курайшитов. Он написал: Хазрат Абу Бакр был любимым и общеизвестным в своем народе. По своей натуре он был мягким и вежливым. И он больше всех знал о благородстве курайшитов, их доброте и злости. Он занимался торговлей и обладал высокой нравственностью и был добродетельным человеком. Его народ любил его и приходил к нему из-за его высокой нравственности. Хазур поясняет: то есть люди приходили к нему из-за его знаний, опыта и хорошего общения с людьми. Мухаммад Хусейн Хайкал пишет: все курайшиты занимались торговлей,
и каждый человек из них занимался этим. Хазрат Абу Бакр, после того, как он вырос, занимался торговлей тканями, и он быстро достиг в этом необыкновенного успеха. И очень скоро он оказался в числе самых успешных торговцев в Мекке. Большую роль в этом сыграла его привлекательная личность и бесподобная нравственность. Во время начала пророческой миссии посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, у Хазрата Абу Бакра было 40 тысяч дирхемов, и он потратил их на выкуп и освобождение рабов, а также на помощь мусульманам. А когда он переселился в Мекку, у него осталось 5000 дирхемов. Некоторые события о его жизни до ислама. Хазрат Абу Бакр из-за своего финансового положения и высокой нравственности имел среди курайшитов высокий статус. И он был центром обращения за советом, то есть тем, кому они прежде всех обращались за советом. Он был святым и добродетельным. Он был почитаемым и щедрым вождем, обильно расходующим свое имущество. Он был любим своим народом и проводил хорошие собрания и имел самые обширные знания о толковании снов. Самый большой ученый в толковании снов Ибн Сирин пишет, что после посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, самым знающим в уме в толковании снов был Хазрат Абу Бакр. Он был больше всех знающим о благородстве арабов. Джубейр ибн Мутам, который был крупным ученым по генеалогии, написал, что он научился этой науке у Хазрата Абу Бакра. Особенно хорошо он знал генеалогию курайшитов, потому что Хазрат Абу Бакр был курайшитом, и он больше всех знал о благородстве курайшитов, их доброте и злости. И Хазрат Абу Бакр не говорил об их плохих качествах, и по этой причине он был более известен, чем Хазрат Акиль ибн Абу Талиб. После смерти Хазрата Абу Бакра, Хазрат Акиль знал больше всех о генеалогии и превосходстве курайшитов и их плохих и хороших качествах. И Хазрат Алик не нравился курайшитам, потому что он рассказывал об их плохих качествах. Хазрат Алил пребывал в обществе Хазрата Абу Бакра в Масджид ан-Набави, мечети пророка, чтобы получить знания о генеалогии арабов и их истории. Жители Мекки считали Хазрата Абу Бакра самым лучшим из них, и когда бы они не нуждались в чем-либо, они приходили к нему за помощью. Все племена, живущие в Мекке, имели какие-то обязанности в отношении Каабы. Племя Бану Абд-Манаф обязано было обеспечивать водой паломников и удовлетворять их другие нужды. Племени Бану Абдуддар было поручено поднимать флаг во время войны, уход за Каабой и организация Дарун-Надва, организация проведения совета. Командование войсками во время войны было поручено племени Бану Махзум, которому принадлежал Халид бин Валид. Сбор выкупа за убийство был поручен племени Абу Бакра, Бану Таим ибн Мурра. Когда Хазрат Абу Бакр вырос, это дело было поручено ему. И когда он принимал решение о взыскании выкупа, то все соглашались с его решением и поступали согласно ему. А если кто-то другой, кроме него, принимал решение о выкупе, то его решение не принимали. Его участие в Хильфуль-Фазул. Хильфуль-Фазул так называется союз для оказания помощи бедным и притесненным. Во времена невежества в сердцах некоторых добрых арабов возникла мысль создать союз для того, чтобы помогать в соблюдении прав тому, кто был их лишен, и удержать притеснителя от его проявления щедрости. На арабском языке для обозначения слова «право» используются слова «хак» и «фазл». И множественным числом слово «фазл» является слово «фузул», и поэтому этот союз получил название Хильфуль-Фузул. Согласно некоторым повествованиям, этот союз был создан по инициативе людей по имени Фазл, и поэтому этот договор получил название Хильфуль-Фузул. А после битвы Фуджар в сердце дяди посланника Аллаха Зубейра ибн Абдуль-Мутталиба
возникла мысль возобновить этот союз, и по его призыву представители некоторых племен курайшитов собрались в доме Абдуллы ибн Джадан. Абдулла ибн Джадан приготовил для них угощение, и все они единогласно согласились помогать притесненным и удерживать притеснителей. В этой клятве участвовали представители племен Бану Хашим, Бану Муталиб, Бану Асад, Бану Зухра и Бану Таим. В этот раз в этой клятве участвовал и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Вспоминая об этом, он сказал: «Я участвовал в одной клятве в доме Абдуллы ибн Джадана, и если сейчас в эпоху ислама кто-то призовет меня к этому, то я откликнусь». Один из историков написал, что в этой клятве участвовали посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Дружба и близкие отношения между Хазратом Абу Бакром и посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, до его пророческой миссии. Ибн Исхак и другие написали, что Хазрат Абу Бакр был другом посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, еще до того, как он стал пророком. И Хазрат Абу Бакр очень хорошо знал о правдивости, честности, святой натуре и высокой нравственности посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Повествуется, что во времена невежества Хазрат Абу Бакр был другом посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. В книге Сираю Сахаба «Жизнеописание сподвижников» написано, что Хазрат Абу Бакр с детства имел особую привязанность и искренность по отношению к святому пророку, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и он был одним из его друзей, и они часто вместе совершали путешествия по торговым делам. Хазрат Мирза Башир Ахмад относительно круга друзей посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, написал: «До пророческой миссии круг друзей посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, по-видимому, был весьма ограничен. Это было по причине того, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, предпочитал уединение и не участвовал в повседневной жизни общества Мекки. Однако было несколько человек, с которыми у него были дружеские отношения. И наиболее заметным среди них был Хазрат Абу Бакр, то есть Абдуллах ибн Абу Кухафа. Он принадлежал к знатному роду курайшитов, и его народ смотрел на него с большим почтением из-за его благородства и его способностей. Вторым из них был Хаким ибн Хазам, племянник Хазрат Хадиджи. Он был человеком исключительно добрым по натуре. Сначала он не принял ислам, но при этом испытывал искренние чувства и любовь к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Но в конце концов доброта его души привела его к исламу. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, имел также дружеские отношения с Зайдом ибн Амром. Он был близким родственником Хазрата Умара и был среди тех, кто отказался от многобожия еще во времена невежества. И он относил себя к числу приверженцев религии Авраама, мир ему, но он умер до прихода ислама. Одним словом, Хазрат Абу Бакр был самым близким другом посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. И Хазрат Абу Бакр уже во времена невежества отказался от многобожия. Он никогда не совершал ширка во времена невежества и никогда не простирался низ перед идолами. В книге Сиратуль Халабия написано: «Поистине, Хазрат Абу Бакр никогда не простирался низ перед идолами». Аллама ибн Джаузи причислил Хазрата Абу Бакра к числу тех, кто во времена невежества отказался от поклонения идолам. Он даже никогда не подходил к ним. Он также ненавидел во времена невежества вино, он сделал вино запретным для себя. Ни во времена невежества, ни после прихода ислама он никогда не пил вина. Повествуется, что однажды община сподвижников спросила Хазрата Абу Бакра, пил ли он вино во времена невежества. Хазрат Абу Бакр сказал: «Я прошу убежища у Всевышнего Аллаха». У него спросили о причине этого, он сказал: «Я сохранил свою честь и святость, поскольку тот, кто употребляет вино, губит свою честь и святость». Когда об этом узнал посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, он дважды повторил: «Абу Бакр сказал правду».
Абу Бакр сказал правду. Повествование о принятии ислама Хазратом Абу Бакром. Есть разные повествования об этом. Некоторые из них подробные, а некоторые короткие. Хазрат Айша повествует: «Когда я достигла возраста понимания, я видела своих родителей, находящимся в исламе, и не было ни одного дня, когда бы посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не приходил бы к нам утром и вечером». В толковании Заркани написано о событии принятия ислама следующим образом. Однажды Хазрат Абу Бакр находился в доме Хакима ибн Хазама, и к нему пришла его служанка и сказала: «Ваша тетя Хадиджа говорит, что ее муж притязает на то, что он был ниспослан в качестве пророка, подобно Мусе». И Хазрат Абу Бакр сразу же незаметно ушел оттуда и пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и уверовал в него. В книге Ар-Расуль Анф «Толкование Ксира» Ибн Хишама написано об одном сне Хазрата Абу Бакра и принятии им ислама. До прихода посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат Абу Бакр видел сон, в котором луна спустилась в Мекку, и, расколовшись на части, она распространилась по всем домам Мекки. И затем эта луна снова соединилась в его руках. Хазрат Абу Бакр спросил о толковании этого сна у некоторых ученых из людей книги, и они дали толкование этому сну. Наступило время прихода ожидаемого пророка. Ты будешь последователем этого пророка, и поэтому ты будешь самым счастливым из людей. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал его к исламу, и он без малейшего колебания сразу же принял ислам. В книге Сабилюль Худа о событии его принятия ислама написано следующим образом. Кааб повествует: причиной принятия ислама Хазратом Абу Бакром было одно небесное откровение. Хазрат Абу Бакр находился в Сирии по торговым делам, и там он увидел сон, и этот сон он рассказал монаху Бахире. Бахира спросил его, откуда он приехал. Хазрат Абу Бакр сказал, что из Мекки. Он спросил, к какому племени он принадлежит. Хазрат Абу Бакр ответил, что он из племени курайшитов. Бахира спросил, чем он занимается. Он ответил: «Я торговец». На это монах Бахира сказал: «Всевышний Аллах исполнит твой сон. В твоем народе будет ниспослан пророк, и ты будешь помощником пророка в его жизни. И после его смерти ты станешь его преемником». Хазрат Абу Бакр скрывал этот сон до того, как посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объявил о своем притязании. Хазрат Абу Бакр, обращаясь к нему, сказал: «О Мухаммад, есть ли у тебя доказательства, подтверждающие твое притязание?» Хузур поясняет: он спросил о доказательствах его притязания только в этом повествовании. В других повествованиях этого нет. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему: «Моим доказательством является твой сон, который ты видел в Сирии». Услышав это, Хазрат Абу Бакр обнял посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и, поцеловав его в лоб, сказал: «Я свидетельствую, что ты являешься посланником Аллаха». Хузур поясняет: в этом повествовании говорится об одном сне Хазрата Абу Бакра, однако подробности этого сна отсутствуют. Тем не менее, из книги Сиратуль Халабия мы узнаем, что это тот же самый сон, в котором Хазрат Абу Бакр видел луну расколовшейся. И выше я уже рассказывал о нем. Этот сон Хазрат Абу Бакр рассказал монаху Бахире. В связи с этим историки написали много повествований, и я расскажу о них в следующий раз, иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر